В Украине не было масштабных забастовок. 11 лет шахтеры не бастовали. Они получали вовремя зарплату. Они не боялись потерять рабочее место. Они могли брать кредиты, покупать квартиры, автомобили. Могли быть уверенными, что дадут образование своим детям, что могут отложить себе на старость или помочь престарелым родителям. Эти надежды быстро стали теряться. И это стало понятно, когда стала возникать задолженность в азартной плате. Очень упорно против такого падения жизненного уровня горняков, против развала отрасли начали бастовать шахтеры Нововолынска, Львовско-Волынска бассейна. Пять месяцев они заставляли руководителей Министерства энергетики делать хотя бы маленькие шажки для того, чтобы хотя бы часть зарплаты была выплачена и задолженность стремительно росла. Благодаря шахтерам Волыни, шахтеры других регионов получали зарплату плату, в том числе в Донецкой и Луганской области, там, где идет война. Там, где люди нуждаются в огромной помощи, где шахты находятся постоянно от обстрелов, где потеряны рабочие места, где много беженцев, где нужна помощь. Что делало правительство и что делали представители министерства? Они не доплачивали зарплату другим, прибрасывали деньги в другие регионы и начали бастовать шахтеры Львовщины. Очень упорные, жестокие были забастовки. Шахтеры готовились перекрывать транспортные пути, и это делали. Они собирались перекрыть международные переходы в Львовской области и в Волынской области. И начали платить зарплату. Пошло беспощадное давление на шахтеров. Всеми методами, всеми мерами. А в это время задолженность по зарплате в Донецкой и Луганской области продолжала расти. Вчера на брифинге министра Владимира Демчишина шахтеры из объединения «Красномесси уголь» сказали, уважаемый министр, у нас есть задолженность, у нас выплачено за январь менее 30% зарплаты, министр об этом не знал. Ему докладывали, что деньги ушли и что люди получили зарплату. Меня, мне, у меня как-то возникла мысль, да что происходит, почему Деньги, которые должны быть направлены на зарплату, попадают в банки банкроты. Например, Киевская Русь 250 миллионов, деньги не вернулись. Это больше половины месячного фонда зарплаты. Вот отсюда проблемы, от безответственности. И теряется доверие у населения органам власти. Теряется самое худшее, это доверие и вера в государственность, чего мы не можем допустить. Друзья, мы не можем этого допустить. Мы все патриоты нашей страны. Мы граждане Украины. И поэтому мы ходим на работу не только, чтобы обеспечить свои семьи. Мы ходим на работу, чтобы обеспечить страну углем. Чтобы дать электроэнергию в наши дома. Чтобы работала экономика. И чтобы все могли чувствовать себя спокойно. Нельзя все списать на войну. Нельзя спекулировать такими моментами. И следующий вопрос. Разбалансированность платежей. Сегодня энергорынок задолжал, задолжал шахтерам, задолжал в первую очередь энергетикам более 10 миллиардов гривен. Мы скатываемся в 90-е годы. Помните, самый большой уровень коррупции происходил тогда. Выгодно было работать с такими схемами. А сейчас никто никому не платит. Все должны друг другу. Это одна из причин невыплаты зарплаты. Шахтеры должны энергетикам за использование электроэнергии. Энергетики должны угольщикам за поставленную им за им уголь и так далее. Коммунальщики должны энергетика, отключается предприятия уже более года установлены не всегда обоснованные лимиты на использование электроэнергии. И чем больше останавливается предприятие, тем больше теряется рабочих мест, тем более страдает пенсионный фонд, фонды социального страхования, не выплачиваются больничные и так далее. Здесь у нас очень большие вопросы регулятору. НКР КП. Что происходит? Как работает в связке руководство Министерства энергетики и угля и регуляторов? Что происходит с тарифами? Почему они не согласовываются с профсоюзами? Я имею в виду коммунальные платежи. За газ. За электроэнергию, за теплую воду, за обычную воду. Господа, вы забыли, что никто вас не полномачивал единолично принимать такие решения. Вы не понимаете, что при падении зарплаты, при сокращении численных социальных выплат и при сокращении рабочих мест люди не могут платить такие высокие тарифы. Это главной причиной, почему собрались шахтеры на этот съезд. Я скажу следующее: что сегодня здесь присутствует 800 делегатов, а завтра сюда приедут еще 2500 шахтеров. И мы будем проводить второй этап съезда. Мы его проведем на улице. Мы его проведем под зданиями администрации президента, кабинета министров, НКРЕ. Верховной Рады и Министерства энергетики, для того, чтобы вы услышали нас. Министр пришлось снимать самолета, для того, чтобы он пришел на съезд близких ему шахтеров, если он считает их таковыми. Я вот здесь, с этой трибуны, хочу сломать порядок, который мы согласовали с Виктором Ивановичем, с профсоюзом круг. Вместе нарабатывали, не досыпали, много дней готовились. И хочу предложить, чтобы после меня выступил здесь министр, чтобы он не удрал опять на самолет и рассказал о своей программе. Вчера министр на брифинге уже докладывал, что в отрасли на государственных шахтах осталось 51 тысяча работников. А я знал, что месяц назад было 54. Куда делись три тысячи работников? Это их семьи. Кто-то подумал, за что они будут жить? А хоть одно рабочее место создано или нет? Почему я так говорю? Как раз вчера на брифинге министр сказал, что есть у него программа развития угольной промышленности. Я понимаю, что это его программа, не наша. Потому что мы ее не видели я объясню, для того, чтобы сформировать программу, к ее разработке необходимо привлечь депутатов местных органов власти, областных, Верховного Совета, мэров шахтерских городов, губернаторов, представителей отраслевой и межотраслевой науки, представителей Министерства финансов, экономики, Министерства социальной политики и всех других, Кабинета министров, профсоюзов, шаг за шагом, что делать конкретно в части развития, инвестиций. Сколько метров проходки, сколько зарядить лав, сколько добыть тон угля сегодня, завтра, какая будет зарплата, сколько людей привлечь к этому, какие шахты заложить в строительство. Я так понимаю, что это программа, но этого недостаточно. Для выполнения программы Необходимо четко указать ресурсы, сколько денег выйдет от государства, сколько кредитов, сколько инвестиций можно привлечь, сколько денег от реализации угля. И дальше, кто будет выполнять, конкретно ответственные лица, компании, государства и так далее. И последние сроки, в какие сроки все это будет делаться. Это называется программа. Господин министр, мы хотели бы услышать сейчас от вас ответы на поставленные в данном случае вопросы. Слава Богу, мы прошли теплую зиму и имели определенные запасы углей на складах тепловых электростанций. Я сейчас объясню. Год назад на складах тепловых электростанций находилось 4 миллиона тонн угля. Сейчас менее 700 тысяч. Падение почти в 6 раз. Раз. Год назад в Украине добывался уголь на 135 шахт. И он был тогда в профиците и оставался еще на складах шахт и фабрик. Плюс уголь скопан. Нелегальная добыча, но этот уголь был на рынке угля. В год его поступало от 7 и более миллионов тонн. Теперь следующее. Мы имеем сейчас на территории подконтрольной власти 32 шахты, подконтрольные правительству, и еще 12 шахт в частной собственности. Таким образом, мы имеем 44 шахты. Понятно, было 135, теперь 44. Антрацитовые угли остались на оккупированной территории. Разрушены многие интеграционные связи. И мы не знаем, какая будет следующая зима. Мы должны задуматься, как мы будем проходить ее, у меня возникает вопрос, почему на сегодняшний день министр еще не сдал приказ о подготовке осеннему зимнему приводу 15-16 годов. И не получится ли так, что в зиму мы будем находиться в квартирах и домах, где стены будут покрыты не, где вся наша экономика остановится. И следующий вопрос. Останавливаюсь в январе, в феврале, и сейчас наши шахты которые находятся на подконтрольной под части правительства, останавливаются блоки тепловых электростанций, которые работают на газ и Одна из причин – это поставки электроэнергии из зарубежа, из страны агрессора, из России. Мне непонятно, почему это происходило, почему покупали электроэнергию по высоким ценам в убыток нашим тепловым электростанциям. И дальше поставляли электроэнергию в Крым по удобным условиям для России. Кто заключал эти два контракта 29 декабря прошлого года? Почему так произошло? Почему этот контракт, эти контракты не разорваны? И почему наша страна, наша экономика терпит такие огромные убытки? Эти вопросы я адресую министру, эти вопросы я адресую правительству. Почему нет реакции и до каких пор это будет продолжаться? В наших требованиях стоит вопрос прекратить поставки электроэнергии за рубежа в Украину, прекратить закупки угля из других стран, в том числе из России, и разработать настоящую программу развития угольной промышленности, сбалансировать, сделать баланс по углям, сбалансировать по всем видам энергоносителей. Здесь будут говорить специалисты, которые очень четко, я надеюсь, дадут объяснение по этим вопросам. И следующий вопрос. Сейчас, когда происходит, идет этот съезд, он идет в режим онлайн на всю страну. Нас смотрит вся страна. Это первое. Второе. В это время проходят сейчас митинги во всех областях Украины. Для чего они происходят? Для того, чтобы и власть, и все понимали, что есть сила, которая достойна защитить себя, свои семьи, защитить всех чернобыльцев, афганцев, ветеранов войны, инвалидов, всех. Если мы сегодня не получим ответы на все поставленные вопросы моим коллегам Виктором Турбаном, на те вопросы, которые я поставил, и еще на тысячу вопросов, которые сейчас поднимут шахтеры. Шахтеры с Киева не уедут. Многие купили билеты в один конец. Мы будем достукаться до сознания каждого чиновника, каждой ветви власти. Мы благодарны депутатам Верховного Совета, которые поддерживали шахтеров все эти месяцы тяжелой бор нашей борьбы. Мы благодарны тем депутатам, которые здесь находятся в президиуме, которые здесь находятся в зале в первых рядах, которые много делали для того, чтобы исправить ситуацию. Но это недостаточно. Просьба, уважаемые депутаты, когда принимаете законы, обратите внимание, почему учили закон о повышении престижа шахтерского труда. Здесь находится королевская Наталья Юрна, она много сделала и была соавтором закона о повышении престижа шахтерского труда. Здесь находится депутат, у которой я являюсь помощником, Павел Кишка, с которыми много выезжали в регионы, который много делал для того, чтобы были решены вопросы. Народный депутат Гусей, который очень много сделал, чтобы мобилизовать народных депутатов на нашу поддержку и для того, чтобы изменить статьи финансирования угольной промышленности. То есть на закрытие шахт правительство предусмотрело 1,2 миллиарда гривен, на развитие ни копейки, на погашение за досыпанной ни копейки и только сейчас, под давлением шахтерских забастовок, и с участием ряда депутатов удалось изменить этот порядок. 400 миллионов гривен, Турманов сказал, это подачка на короткий период, на один месяц. Этого недостаточно. Я надеюсь, что съезд пройдет плодотворно. Надеюсь, что не, будет, не, не будет такой необходимости пробегать крайним мерам борьбы. И надеюсь, что, братья шахтеры, я знаю, что здесь некоторые заявили, что готовы объявлять об Подождите. Подожди, нас достаточно сил для того, чтобы не поддаваться таким страданиям, а для того, чтобы организованно показать всем, есть сила, и с ней надо считаться, и надо нести ответственность перед государством, перед всем обществом. Спасибо.